Сегодня Господь, идя своими учениками в город Иерусалим на вольные страдания, через две недели они совершатся, и начал учить, говорить ученикам о рядущих страданиях, что будет с Ним. И Он сказал, что первосвященники и книжники, старейшины рода Израилева предадут его на смерть римлянам. Он будет бит, оплеван, распят, но в третий день воскреснет. Святые апостолы еще не были утверждены, потому что, когда сердце заботится о земном, как говорит апостол Павел, и земное произрастает. И апостол Петр говорит, не будет это с тобою. И даже Господь укорил апостола Петра, отойди от меня, сатана, потому что ты думаешь только земно, а я пришел спасти весь род человеческий. Тогда подходит мать Иоанна Якова, потому что они ждали не такого Мессию, они ждали земного завоевателя. И просит, когда ты восядешь на престоль земной славы, посади в себя в Одесную одного моего сына с правой стороны а другого с левой стороны. Господь дал им понять, что он не тот царь, который они думают. Поэтому он как бы укоряет и говорит, можете ли вы пить ту чашу, которую я пью? можем. И то крещение, которым я крещусь, можем. И впоследствии действительно они будут пить чашу горьких страданий за Слово Божие и будут биены, примут крещение, будут других просвещать, на дьявол не даст им ни на мгновение отдыха. Но кому сесть десну и шую, это он стал не в моей власти, но власти Бога Отца Небесного. Тем самым еще Бога человек напоминает, что он равен Богу, но послушание Отца Небесного ради меня, ради вас и нас, каждого человека в отдельности. Поэтому между апостолами началось негодование. На что Христос сказал, что сильные мира все владеют. А я хочу, чтобы вы не так были. Я хочу, чтобы вы служили друг другу. И кто хочет быть у вас первый, да будет вас слуга. То есть, отдавая свою жизнь за ближних, служа подобно, как всему этому научил Христос. Сегодня, возлюбленные во Христе, дорогие братья и сестры, мы вновь вспоминаем труды и подвиги Великой Годницы Божией, святой преподобной Марии Египетской, которая прожила в доме своих родителей двенадцать лет, впоследствии удалилась она в Александрию и блудно прожил семнадцать лет. То есть она утопала в страстях и пороках. Она жила в угоду дьяволу, потому что часто мы говорим, бери все от мира всего, но ничего доброго мир не может предложить, потому что мир возле лежит. И сегодняшний день стихиры, житие очень дает нравственное наставление и мудрую мысль. Что может храм? Мы не ходим в храм по нерадению, не ходим по ленности. А теперь смотрите. Мария видит, что идут все в Иерусалим, и она садится на корабль не для того, чтобы поклониться Животворящему Кресту, а для того, чтобы утопать в страстях и пороках, в блуде, в пьянстве, разврате. И ищет себе и других молодых юношей потопает, потому что все молодые хотят испытать эту так называемую сладость грешную плоти от мира и дьявола. Она вошла в храм, но она не смогла зайти в сам храм, где был животворящий Хрест, грех не пускал. Меняется жизнь преподобной Марии Египетской. Она в храме перед становится Божьей Матери и дает обед о том, что она изменит свою жизнь. Потому что страшно, когда все идут, а тебя какая-то сила не пускает. Тебя никто не держит за руки, тебя никто не выкидывает с храма, и ты не можешь войти. Сегодня с многими, к сожалению, такое совершается но они не разумеют это, а потому что у них нет времени. Они заняты настолько делами, что они даже не могут посвятить немножко времени для своего Создателя. Но здесь другая сила не пускает, дьявол, который предлагает все на тарелочке, лишь бы ты не шел в храм и не молился. Далее, дорогие братья и сестры, стихиры восьмого гласа говорят на хвалительных стихирах. «Крест хранитель сия Вселенной, крест красота церковная, крест ангелов слава и бесам язва». Насколько велика сила креста для нас с вами, потому что, когда, войдя в храм, после того, как Мария осознала свое невежество, сила Христа осуществила Божественную благодать и милость падшему роду человеческому. Апостол Павел говорит, что у нее нечем хвалиться, только может он хвалиться Крестом Господа и Бога и Спаса нашего Иисуса Христа, на котором был убит дьявол, на котором был распят грех и воссияла благодать Божья. Поэтому этот крест не только является хранителем вселенной, он моим спасением, оружием на дьявола. Он уважает страсти, пороки, он дает взаимопонимание с Господом. Он указывает, насколько это древо познания силы Божьей, не то, которое думал Адам и Ева то они узнают и будут мудрствовать, но когда укусили нет запретного плода, они убоялись Бога, спрятались в кустах. А здесь, если ты увидел Хрест Христов, ты получишь благословение, и человек спешит навстречу этой благодатной силе. Я с многими говорил протестантами и другими вероисповеданиями, как они боятся Христа. Когда умирает человек, ставлю такую тумбочку, вроде бы там закопали какое животное, но хрест поставлен был на горе Голгофе, где был похоронен Адам под крестом, эта кровь мыла Адаму в грех, распространилась сила креста по всему миру. Поэтому, дорогие братья и сестры, Храм и крест нераздельны в жизни христианина. И сегодня в молитвах святителя Василия Великого сказано, что не все воскреснут, не все уйдут в Царство Небесное, лишь только те, которые исповедуют Иисуса Христа своим Богом. Сегодня мы видим, и не буду перечислять эти религиозные течения, так называемые, которые не могут понять силу Животворящего Креста. Они говорят, как может Бог стать человеком? А как Бог сотворил человека? Как Бог сотворил видимый и невидимый мир? Как Бог создал и ангельский мир? Как-то Господь, Ему легче всего принять было человечество и плоть по Слову Его, да будет все. Пречистая деву усовершенствовала своей жизни себе так, что она стала престолом живущего Бога на земле и в то же время на небе, потому что она явилась со царицей всякого праздника и управления своим Сыном. Поэтому те, которые думают, что не войдут каким-то путем другим в Царство Небесное, не услаждайте свои души этими словами. Тот, кто не признал Христа, Святой Церкви, кто не вызнает и разрушает храмы, для них уже приготовлен ад. Они сами приготовили. Лишь только те, кто поклоняется животворящему кресту под ноги ноги его, спасительной и божественной силе. Будем спешить, возлюбленные во Христе, дорогие братья и сестры, в храм. В храме лишь только тебе напоминает о вечности. Перед иконой стал, ты переосмыслил свою жизнь, вольно-невольно. Потому что дома телефон, дети, родственники, они не дают человеку понять, ту Божественную владать и силу храма. Дом мой, дом молитвы наличия, или только там. Хоть и в дома, но мы меньше с Богом встречаемся. Это избранные люди, только которые все свое сердце, ум, душу посвящают встрече с Богом. А нас затягивает суета, сует и томление та, духа. Прославляя сегодняшних святых Зверинецких, преподобной Марии Египетской, преподобного Захария Печерского и всех святых от века Бога водивших, будем молить чтобы нас не посрамили они а здесь, на земле, и на страшном суде, как это получил сегодня осуждение Сергий, который подвязался не где-нибудь, а в Киево-Печерской лавре. И он получил в разумлении и наставление. Мы не знаем ничего дальше, что было с ним. Надеюсь, что он изменил свою жизнь. Исподобился быть в стадии Христовой в Доме Божьей Матери прославляя три единого Бога Отца и Сына Святого Духа, которому слава во веки веков. Аминь. Храни всех Господь.